Да. Спасибо Сидрову, спасибо Марковскому, хотя бы вы не сняли на сессии квартплате вопрос. Зато Ярошенко сейчас судится с нами. Почему Иванова выносит решение без людей? На каких пор издеваться будете? Те депутаты, объясните мне, пожалуйста. Власти хотят всех, портфели хотят все, денег хотят все, а заниматься людьми никто не хочет. пожалуйста, почему все отворачиваются от нас. До каких пор это будет? Выслушайте, пожалуйста, людей. Я постоянно выступаю на сессиях. Выслушайте людей, что люди скажут. У нас у каждого маленький ребенок, идет зима. У нас договор по свету, никто не хочет заключать, мы будем платить 100%. Как нам дальше жить? У нас электроотопление, у нас электроплиты, у нас нет газа, у нас дом не газифицированный. Скажите, что нам делать дальше? Нам идти? Куда нам идти дальше? Мы уже... Вы хотите, чтобы 365 квартир пришло вместе с детьми на сессию? Это будет не сессия.